Здравствуйте, Андрей Андреевич. С августа не можем вылечить кашель у дочки. Поставили диагноз астма. Ингаляции, которые назначают, только вызывают кашель. Чем лечить такой затягивающийся кашель? Вы мне не поверите, но если сделаете, как я вас научу, ребенок перестанет болеть астмой. Возьмите одну столовую ложку соды и 1 чайную ложку соли. В 2-литровой бутылке теплой, желательно кипяченой воды, растворите это все. Столовая ложка соды и чайная ложка соли. На протяжении дня давайте ребенку по глоточку вот такую воду. Делайте это на протяжении от 30 до 60 дней. Ребенок не только перестанет болеть астмой, он еще и перестанет кашлять. И в дальнейшем болеть не будет. Этому есть объяснение. Ищите мой вебинар, где я рассказываю о лечении астмы и почему во время лечения астмы один из препаратов, который назначают, это кальций-гидрохлорид. Также увеличьте прием кальция, давайте ребенку обязательно красную соленую икру, если у вас есть такая возможность. Покупайте солененькую рыбку, чтобы ребенок ел жирную соленую рыбу, чтобы это было в рационе питания. Это ребенку поможет. Недавно я разговаривал с человеком, который занимался аюрведой, очень долго он преподает аюрведу. И в свое время, когда он приехал ко мне, у него ребенок очень болел аллергией. Много-много лет. Я говорю: послушайте, давайте вашему ребенку поваренную соль. И она перестанет болеть. Потому что у нее сейчас закрыт желчный пузырь, нужно пузырь желчный открывать. Ну и нужно увеличивать количество соли в крови. Таким образом кровь станет щелочной, потому что соль приводит к ощелачиванию нашей крови. Ацидоз будет устранен и количество улучшенного состояния улучшится. И давайте кальций. То есть кальций можно не обязательно давать кальций в виде препаратов. Кальций можно давать лимонный сок и скорлупа от яиц. Ее смешать, добавить лимон туда и можно давать. Но это так сложно. Лучше давать кальций цитра, мой препарат, четверть чайной ложки на стакан воды 1 раз в день. А также давать дополнительно соль. И говорю, если будете так делать, давайте соль вашему ребенку, и он перестанет болеть. Можете соду давать. Недавно мы виделись, он говорит: огромное спасибо, Андрей Андреевич, много лет лечили ребенка, никак не могли помочь, а вы тогда мне объяснили, я начал это все принимать, и ребенок перестал болеть. Но любой аллерголог плюнет мне в лицо. Я согласен с этим. Пусть кто угодно плюет в лицо, но только то, что я говорю, помогает.